Акридерм СК– комбинированный препарат для наружного применения, оказывающий противовоспалительное, противоаллергическое, антисептическое, кератолическое действие. Акридерм СК является глюкокортикостероидом, оказывающим антиоксидативное, противоотечное и противозудное действие. Тормозит накопление лейкоцитов, высвобождение лизосомальных ферментов и противовоспалительных медиаторов в очаге воспаления. Угнетает фагоцитоз, уменьшает сосудисто-тканевую проницаемость, препятствует образованию воспалительного отека. Салициловая кислота, входящая в состав препарата, обеспечивает кератолическое, противомикробное действие, устраняет роговые наслоения и способствует более глубокому проникновению глюкокортикостероида. Показания. Местное лечение дерматозов, сопровождающихся гиперкератозом, псориаз, ограниченный и диффузный нейродермит, красный плоский решай, экзема, дисгидратический дерматит, ихтиоз и ихтиозоформные изменения. Способ применения и дозы. Применяют наружно. Акридерм СК наносят тонким слоем на пораженный участок кожи 2 раза в день, утром и вечером. Другая частота применения может быть установлена врачом, исходя из тяжести заболевания. В легких случаях мазь достаточно применять, как правило, 1 раз в день. При более тяжелых поражениях может понадобиться более частое применение. Противопоказания. Повышенная чувствительность к какому-либо из компонентов препарата, туберкулез кожи, периоральный дерматит, розовые угри, розацея, трофические язвы на фоне хронической венозной недостаточности, опухоли кожи, рак кожи, невус, атерома, эпителиома, меланома, гемангиома, ксантома, саркома, кожные проявления сифилиса, ветряная оспа, простой герпес, кожные поствакцинальные реакции, открытые раны, период лактации, детский возраст до 1 года. Применение при беременности и кормлении грудью. Безопасность местного применения глюкокортикостероидов у беременных женщин не установлена. Назначение лекарственных препаратов этой группы в период беременности оправдано только в том случае, если потенциальная польза превышает возможный риск. Во время беременности препараты этой группы не следует применять в высоких дозах или длительное время. Не установлено, может ли местное применение глюкокортикостероидов стать причиной проявления их в молоке матери, поэтому следует решить вопрос о прекращении грудного вскармливания. Особые указания. Если отмечаются признаки повышенной чувствительности или раздражения кожи, связанные с применением препарата, следует прекратить лечение и подобрать пациенту адекватную терапию. При продолжительном лечении, при нанесении препарата на обширной поверхности кожи, при использовании окклюзионных повязок, а также у детей, возможна системная абсорбция глюкокортикостероидов. Детям с 1 года препарат назначают только по строгим показаниям и под врачебным контролем, так как возможно развитие системных побочных эффектов, связанных с бетаметазоном. На коже лица, чаще чем на других поверхностях тела, после длительного лечения глюкокортикостероидами местного действия, могут проявляться атрофические изменения. Курс лечения в этом случае не должен превышать 5 дней. Акридерм СК мазь не предназначен для применения в офтальмологии. Избегать попадания препарата в глаза. При длительном использовании препарата его отмену следует проводить постепенно. Побочные действия. При местном применении глюкокортикостероидов могут наблюдаться жжение, раздражение, сухость кожи, фолликулит, гипертрихоз, акнеподобные высыпания, гипопигментация, периоральный дерматит, аллергический контактный дерматит. При длительном применении, а также при использовании окклюзионных повязок, мацерация кожи, вторичная инфекция, атрофия кожи, потница, пурпура. При нанесении на обширные поверхности тела, в основном у детей, возможно возникновение системных побочных эффектов глюкокортикостероидов и салицилатов. При появлении побочных реакций, не описанных в инструкции, следует обратиться к врачу. Условия хранения и срок годности. Хранить при температуре от 15 до 25 градусов. Хранить в местах, недоступных для детей. Срок годности – 3 года.